Там ключик? Да. Клавдия Крещук, профсоюз и учредитель организации Шанс Плюс. Вот и есть руководитель этого центра, тоже соучредитель. У нас сегодня в центре поживает 8 людей, которые выехали с зоны АТО. И ребята очень сложные, это те, которые освободились. Вот. Я хочу сказать, мы внимательно посмотрели эту программу. Ребята, я бы вам, волонтерам, посоветовала от этой программы не отходить, но вы должны стать выконавцами тех заходов и тех программ, которые вы совместно выработаете и депутатов... Нет, Катя, я имею в виду, что совместная программа, и, по, и не только по АТУ, здесь же касается волонтерское движение, может касаться и исторических объектов, и культуры. Другое дело, что эту программу сюда не выйдет с вами не выработали. Это первое. И второе. Если посмотреть на эту программу, то финансы по этой программе получит только управление внутренней политики. Потому что здесь управление внутренней политики выканавливается этой программой. Если мы говорим о каких-то проектах волонтерских, то это должен быть социальный заказ и волонтерские организации или движения, или программы, Должны финансироваться отдельной строкой, как говорил Леша, финансируются и ветераны, и чернобыльцы, и все. Если программы пойдут отдельной строкой, тогда будет совместное исполнение программы с финансированием. Я читала, ребята, я читала. Противоречит очень, очень противоречит. Да. Ну, да. да. А да. то еще без обговорения громадской слухой было принято. Конечно. Ну так скажи. Добрый день всем. Честно говоря, попал, можно сказать, случайно сюда, мы и представители болельщиков Днепра. И первое дело, что, конечно, у меня, когда я видел в Фейсбуке этот пост, я был шок. Во-первых, и хочу там э, согласиться с женщиной, которая сказала, что вообще бюджетные деньги и волонтерство это вообще, по-моему, полная хинея. Извините меня, конечно. Э, это раз. Во-вторых, скажите, пожалуйста, что фестиваль волонтеров полмиллиона гривен, это, извините, давайте, это какой-то совок, честное это слово. Бесплатно. Девочки, мы с вами соберемся, когда выиграем войну в центре города, бесплатно и отметим этот праздник, День волонтеров, понимаете? <святый слой> Поэтому вот этот бред, я еще говорю, что меня записало то, что кто-то на э, прикрывает хочет реально хорошо покушать, понимаете? Поэтому для того, чтобы напечатать какой-то буклет на, на волонтер, мы все друг друга знаем, через Facebook лично или не лично. Я напишу себе пост, и мне тут откликнется, кто занимается типографией, напечатает. Кому то нужно будет что-то привезти, кто занимается транспортом, привезет. Поэтому вот эти все деньги, это полный привет. Извините, кто хочет сейчас отсюда и питаться из него и прикрываться волонтерством. А отсюда волонтерство подразумевает то, что это все делается бескорыстно и бесплатно. Нами в свободное время тратят свои деньги и свое свободное... Э, понимаете, поэтому вот эти все праздники, конференции, семинары, убирайте их к чертям, потому что это все неправильно. Если вы хотите поддерживать ветеранов, это делается отдельная статья в поддержке ветеранов и так далее. которую мы с вами видели в Фейсбуке, и которую мы все с вами раскритиковали, ее ведь сейчас реально никто не защищает. То есть обратите внимание, мы сейчас говорим, что фестивали плохо, да, нам не нужны флайеры, нам не нужен праздник, а никто на самом деле уже на этом не настаивает. Понимаете? То есть сейчас, говорить о том, уже, все согласны, уже все согласны, что это бред, и уже никто не защищает эту программу. Наша задача сейчас — да, согласиться, да, допустим, да, все, это бред, наша задача сейчас – набросать идеи и работать дальше. А то, что, а то, что это бред, ну, никто уже с этим не спорит. Да, да. Смотрите, сама программа, я, я вам объясняю, сама программа состоит из нескольких вещей. Есть общая концепция. Она будет потом, ну, возможно, меняться под наши какие-то идеи. Самый, самый прикол вот этой программы, это то, о чем мы сегодня вами собрались. Это додатки ДНАИ. То есть это пошторысть, смета, вот это топ и распределение. То вот так. Все таки хочет втянуть в Дарибан волонтеров. Слово, пожалуйста, да? А потім да, будемо голосувати вже. Мене зовуть володіє, володіє організації Вефірі. Э, Перш за все, я згоди всіма, хто за цього казав, програми, відповідності, не, недеманності і так далі. далі. Потрібні, не потрібні гроші. Перші гроші потрібні завжди. Бо просто так ніхто не існує. Просто так ніхто не купує паливо, ніхто не купує продукти, ніхто не купує одяг то ще інші волонтерські речі, які доставляються до е, фронту. Гроші потрібні, але не в такий спосіб і не таким чином. Якщо програма називається «Програма підтримки волонтерського руху Діодровської області, то вона потрібна е, бути узгоджена не через чати чи е, Фейсбук чи через інтернет. А через оприлюднення того, що шановні представники волонтерського руху, ми пропонуємо вам, усім організаціям та окремим особам, які є волонтерами, прийти до міськради, зареєструватися для того, щоб прийняти участь у розробці цієї програми. Тому ця програма, яка зараз є, я пропоную тимні своєю організацією, тим є, може, вашого хто зі мною згодить, цю програму не частково. А повністю убрати і скасувати, зробити усі відповідні заходи. Ми, як усі дорослі люди, як професіонали у своїх справах, розуміємо, що це е, певний порядок, певна процедура. Дійснити цю процедуру, щоб ця програма не була перетворена, щоб ця програма не прийшла у життя, щоб вона була скасована у тому вигляді, в якому вона є зараз. І щоб найголовніше, міськрада прийняла нову програму, верніше не так, прийняла відповідні дії. З розробки програми за участю волонтерів та волонтерських організацій і вже тоді розробляти е, певні ідеї, певні програми, які війдуть у цю програму частково або повністю. Таким чином, по-іншому, по я гадаю, не може бути. Роз, зараз розмовляти про е, роз, е, розповсюдження цієї програми, про прийняття її це неможливо. Я гадаю, що потрібно повністю скасовувати.

Вы хотите, чтобы у вас был Набрать и вы, на радио, вы на сайте, что, Потому что Извините, вы 10 месяцев занимались в студии волонтерской, и все как справлялись, и чтобы поехали на фронт, и что-то еще... Ага, я Есть такие вот криви? спортивную школу? Я забрали или так, давайте сделаем нормально, чтобы, чтобы не было полагал этого. Нам надо сделать здесь не рабочую группу, надо сделать комитет, войти в горсовет володевскими организациями, представители молодежских организаций. Через этот наш Волочевский комитет проводить вот эти наши программы, предложения, утверждать вот их между собой, потом у депутатов и проводить, не проводить, и все. Я прошу прощения, перед тем, как надать слово следующим выступающим. Я хочу сказать, что задача там в другом. Уже кто-то, уже вот эти вот там четыре с половиной миллиончика будут как-то выделены. Понимаете, если и они будут сто процентов через асфальт, через мусоросжигательные заводы, я не знаю как, их разворуют. Вы понимаете? Может отменять программу, может не отменять, но чтобы они знали все чиновники, что мы про 5 миллионов уже знаем. Вот, ну, чтобы они да, или школу, как Женя Юджин предложил, или что-то сделать целевое, но чтобы вы знали, на что потрачены именно вот эти 4,6 миллионов. Куда их потратить? Потому что они пройдут через другое управление, через другую какую-то статью расходов. Они уйдут просто через другую. Сюда, ну, сюда, Потому мы должны сказать, куда их потратить. Главного волонтера. Давай, ну, У нас да. есть... Но Миша, если ему не дать сказать, сейчас будет он меня убьет потом, Олежа. Ну все за казачество обращаться, чтобы пришивали. Ну ты главный волонтер. Главный волонтер. Да, да. Давай, главный волонтер меня зовут Михаил Тонконогий, я руководитель благотворительного фонда «Родиня». Я его руководитель на минуточку с 2010 -го года. Из с 2010 -го года, еще со своей школьной скамьи, я занимаюсь волонтерством. На самом деле, вот уже будет 15 лет. Миша, мы тебя добре знаем. Мы тебя добре знаем. Сережа Терновна, можешь подходить сюда к микрофону или на трибуну, чтобы тебя слышали? Ты понял? Что Что не, не Сергій Перво говорить зараз. Він не вправили, аби ти нікому не нужны. Шановні друзі, справа в тому, що ну, я про це казав ще в травні місяці, коли ми, коли ми з Тані Військовою робили спільну конференцію. І про те, що об'єднати волонтерів в якомусь центрі, якомусь то, там координаційному, там, і тут намагаються об'єднати там... З якимись грошима, і, і намагатися їх контролювати, намагатися цим керувати. Це не тільки шкідливо, це неможливо. Це неможливо. І ми з вами, ну я давно про це кажу, що нас дуже мало, дуже мало. Тут мало людей, яких я особисто не знаю, і які не знають особисто мене, наприклад. Тому, якщо ті гроші виділені, як кажуть, дають бери, йдуть втікай. Треба їх використовувати на користь України. У мене, по-перше, як ми один одного в основному всі знаємо, то цю наглядову раду так, треба створювати і контролювати ці гроші. Вони все одно будуть витрачені і контролювати ці гроші повинні волонтери. А по друге, ну, я думаю, що всі ви будете зі мною згодні. По-перше, нас дуже мало таких, яких. Дійсно, волонтери не ті, хто там ордени собі чіпляють чи постяться де небудь, а ті, хто їздять, ті, хто свої копійки стягує. О. Так от, я думаю, що в цих грошах треба закласти якусь програму, по тому, щоб цей рух цю хвилю. Її штовхати далі, тому що зараз ми збираємо гроші все менше і менше, бажаючих допомагати все менше і менше. І треба витрачати в тому числі гроші на те, щоб піднімати цю хвилю, людям пояснювати, що війна не закінчилася і вона не скоро ще закінчиться. І треба боротися з усіх сил. І тому ці оббивалі, які по вулицях ходять, вони цього не знають і не розуміють, і в тому числі на це треба витрачати гроші. Вы в том числе поднимать да. волонтерский рух, потому что нас больше не стоит. Спасибо, да. большое, Лидия, спасибо большое, Лидия Костыркова. Людмила Кострикова, выскажи свое мнение, пожалуйста. Все ждут. Спасибо за то, что дали мне слово. Я хочу обратиться к волонтерам по-украински. Шановные волонтеры доброде. Вот недавно мне пришла мысль такая, что есть французское слово волонтер, а есть замечательное украинское слово доброди И вот подавляющее большинство присутствующих здесь людей как раз и есть волонтеры доброде. А поскольку доброде, то действие, которое мы совершаем. Мы делаем это безоплатно, бескорыстно. Я вчера наткнулась, оказывается, есть закон о волонтерской деятельности, где указывается, что волонтерская деятельность – это безоплатная деятельность. Чем мы, собственно, и занимаемся. Закон был принят в 2011 году, подписанный Белым Януковичем. Вот. Но когда я познакомилась с этой программой, Увидела ее в газете лица, я специально пришла на сессию горсовета и думала, что эта волонтерская программа будет как-то обсуждаться или э, депутатами, или представителями общественности. Она прошла по вот, пунктам 3-2 и так далее. И все. Ни слова, ни. А потом вдруг пошла такая мощная реакция волонтерского движения. И сейчас, судя по реакции присутствующих здесь настоящих волонтеров, я вижу, идет установка на то, что волонтеры не хотят брать деньги от нищего разоренного бюджета города. И я думаю, что эту позицию, которую уже Катя Чижик высказала и другие представители волонтерских движений, надо поддержать. А деньги, вот как Александр Островский сказал, чтобы их не распилили, мы должны э, направить на социально значимые сферы, и я здесь поддерживаю Юлию Сидиту, не под волонтерскую программу, а вот реабилитационный центр, который крайне необходим в Днепропетровску и области. И не только, но это не будет волонтерская программа, а волонтеры должны будут проконтролировать. Поэтому, еще раз заявляю свою позицию, не должно быть волонтерских программ из бюджета Днепропетровска. Да, и по поводу Хармоза, выступление Сергея сейчас, он говорит, что нужно э, информационную агитацию за волонтерскую деятельность. Это функция, это миссия нашей журналистики, и спасибо, что они освещают это хорошо и подробно. Спасибо вам. Спасибо. Большое. Одну минуту, пожалуйста, я тебя прошу. Еще раз всем добрый день. На самом деле, э, вот у некоторых из нас действительно есть опыт больше, чем этот год. Да, я не говорю конкретно про себя, там та женщина сидит, да, у нее тоже 10 Рената, лет, я... вы, на... вы здесь без рекламы. Да, без рекламы, хорошо. Так вот, э, ни в одной стране мира, вот я, например, был в Европе очень много, Еще в неволонтёрной э, очень, очень много, да, много. Да, да. визит в программ, программы, волонтерских направлений. Никогда в жизни ни в одной стране, ни в Европе, ни США да, э, никакая волонтерская организация не брала ни копейки у городского, у муниципального у бюджета, страны, ни у какого бюджета. Почему? Потому что волонтерство, правильно сказала э, Людмила Кострюкова, о том, что в законе Украины даже о волонтерской деятельности сказано о том, что волонтерство это деятельность безоплатная, это деятельность от своего сердца. А как только начнутся деньги, я по себе знаю, что пойдут нас пойдут, как

что мы с вами, волонтеры, сейчас дорожим своей репутацией. И взять бюджетные деньги, это ущемить и поправить свою репутацию. Мы даже с вами боимся бюджетных денег, потому что мы дорожим нашей репутацией. Поэтому, поэтому я считаю, что репутация волонтера не продается. И то, что мы сделали с вами за полгода этой войны, даже больше, да, чем за полгода. Поверьте, год, да. Майдана, да, поверьте, то, что то, вы что вы сами вы сделали, и то, вы что вы с сделали, не не вы сделали без копейки бюджетных денег, денег, это вообще просто героизм, патриотизм и просто верх совершенства. Поэтому сейчас а, делить вот эти миллион, 4 миллиона, мы не от этого, я считаю, опускаться не должны. Но упустить эти деньги и дать их разворовать, мы тоже не должны. Поэтому, поэтому вы будете, поэтому

От вас еще а, предложений еще фамилии. Но а, этот комитет, эта рабочая группа, обзывайте как хотите, должна состоять из пяти-семи человек, не более. Иначе она работать не будет. Я предлагаю свою кандидатуру внизу голова Алексея, потому что он понимает, что такой бюджет, он нам поможет в этом. Я предлагаю Артема Губенко, как организатора этого мероприятия, благодаря ему мы здесь фактически собрались. Вот три человека я ношу такое предложение и жду от вас еще фамилии еще предложения. Ви вставляйтесь, пожалуйста, Василий Сухов, приготовь. Доброго дня! З Новим роком і з Різдвом, шановні. Давайте знизимо трошки градус. Громадський сектор спілки незалежних організацій Дніпропетровщини. Петрович Олександр Анатольович. Ну, тут про волонтерство багато сказано і честь і хвала всім, хто тут присутній, бо ну, з пелюшок я не скажу, що я волонтер, але в той же час реабілітаційна програма, які тут були озвучені, це немаловажливо. В АТО я не був, зразу кажу. Ну, в той же час я прихиляю голову перед тими, хто підмінював функцію держави і робив це. Що по суті? Пан Глікман, я дуже вдячний цій ініціативі. Ну, я хочу сказати що це все одно, що поставити воза поперед кабилею і ну, якщо так образно або бігти поперед потягом. А в той же час, коли ці гроші виділені, то їх можна перепрофілювати, дійсно предметно і конкретно підійти. Подивитися видатки, подивитися, як можна створювати громадську думку, бо ми не можемо достукатися і до прес-конференції, які ми можемо. Висловлювати свої думки, створювати громадську думку. По перше, бо наші журналісти ну у них є редакційна політика. На жаль, я їм теж дуже вдячний, що вони висвітлюють наші програми і ті гроші, які потрібні на ті прес-конференції круглі столи, вони дійсно потрібні бо без створення громадської думки не Ми поході не багато і покрадуватись войрам ні вибачте я закінчу, я закінчу. тому я хочу я хочу сказати наступне повинна бути конкретна Ви... Вы... назад займається я, я внутрішньо я не працюю в міськраді вибачте я закінчу можна тому я просто хочу щоб ці видатки щоб ці видатки які Висять над кожним і на діяльності тих волонтерських організацій. Вибачте, нам треба звітуватись, нам треба діючи, діяти згідно діючого законодавства. Тому це все повинно бути. Прозоро, четко да, и публично. Да, Поэтому да, треба да, больше да, прозвитоваться за ту деятельность, которую мы делаем. Мы выпустим буклет, да, правильно? Один миллион выпустим буклетом. А, нет, вообще а, не, не будет допускать за миллион буклетов. Нет, ну так ну, человек этому ведет, надо прозвитовать. Давайте, давайте послушать. У ко мне поступило предложение. Вот я предложила вам походу, пока мы обсуждаем, пока мы поверьте, те, кто будет работать в рабочей группе, это будут мальчики и девочки для питья. Мы уйдем, мы уйдем, и если мы этого не примем решение, будет бесполезный спор. Пожалуйста. Я поступила поступило предложение. Смотрите, от меня поступило предложение Кубинка без области еда. Ольга, по поводу Ольги Голубевой поступило предложение. Еще пятого человека. Кто готов реально работать? Карноза! Карноза!

Празение чего-то организует работу всех сборов, же не профессия. Я служил Я слухал в голлере, заступник главы Гражданской Рады, при голлера, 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 голлера,

Будет кричивать сюда просто все сейчас сколько наступать отсюда. Я помогаю заповести вам, хочет компьютеры джину займать. Я попробую старые месяца! Мы не для этого вроде приходили. Да. Нас... Да. Совсем... Да. Да. нас совсем по-другому. поводу сюда позвали. Да. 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 Не ну не скажите не

Сейчас. Господа Владимир, да? я прошу сейчас, пожалуйста, да, я прошу сейчас прессу обратить внимание на зал, почему мы не ведем протокол собрания, потому что сейчас очень важно будет фиксация нашего с вами решения без массовой информации. Я ставлю на голосование вопрос, инициировать отмену этой программы в целом вообще. Я прошу вас Посмотрите, посмотрите, пожалуйста, и на видео зафиксируйте, я вас прошу. Максимально зафиксируйте на видео. Почему мы не можем сейчас посчитать количество голосов, мы можем говорить только о больших свет. <говорит> на голосование 16 декабря, -го похоже. Давайте, кто против отмены. Да.